Здравствуйте, уважаемые зрители! Я рада приветствовать вас на своем канале. С вами Елена. И сегодня я хотела бы сделать такой расклад. Стучит, гремит, рвется, на порог несется, чем сердце успокоится. Подумайте, пожалуйста, о себе сейчас, о предстоящих каких-то событиях, о себе, о своем будущем, чем будущее может порадовать. Покажите нам, пожалуйста, уважаемые высшие силы. Покажи нам, пожалуйста, многоуважаемая госпожа Вселенная. Расклад сегодня будет один, не по вариантам. Что для моих уважаемых, любимых зрителей стучит? Что стучит им в дверь? Что гремит? Что рвется? Так, что рвется? На порог несется. Чем сердце успокоится? Так, смотрим. Смотрим. Покажите, пожалуйста, для наших уважаемых зрителей. Давайте посмотрим, что стучит. 3 карты возьмем, подснимаю от себя. Что стучит? Что стучит? Что гремит? Что гремит? Рвется. На порог несется. И чем сердце успокоится? Так, чем сердце успокоится? Ну, давайте приступим. Итак, что стучит? Что стучит? Так, очень интересно. Выпали интересные карты. По пажику жезлов я могу сказать так, что то дело, которое вы задумали, оно обязательно должно обернуться удачей. То есть то дело, которое только у вас в мыслях формируется, да, в виде какого-то проекта, да, какой-то задумки, оно обязательно по шестерочке жезлов, по карте победитель, оно должно обязательно реализоваться. И по карте мир, возможно, это какая-то будет работа, связанная, может быть, с интернетом, либо это какая-то работа будет связана с поездками по миру, да, либо будете работать в интернете каким-то образом, может быть, продавать какие-то товары. Но я больше склонна здесь верить, да, и думать, что все-таки это какая-то задумка все-таки о бизнесе, да, который можно реализовывать при помощи интернета. Вам говорят, что этот бизнес, он будет, скорее всего, удачным. Эта задумка, этот проект получит свою реализацию, будет удачным. Так, что гремит? Давайте посмотрим, что гремит. Так, угу. Что гремит? Ну, смотрите, я вижу, что в вашей жизни, возможно, были какие-то моменты,
предательства, разочарования, разбитого сердца, когда сердечко ваше ноет и болит от отчаяния, от боли, что-то было неясное, непонятное, скрытое. И вам говорят, что на смену всего этого, да, к вам, в принципе, должно прийти солнышко. Вам говорят высшие силы, но прекрати уже страдать. Мы видим, что ты перенесла или перенес много всего негативного, болезненного в своей жизни, но к тебе обязательно придет солнышко. Солнышко – это витальность, это тепло, это плодородие, это когда у вас все получается, все складывается, ладится как нужно. То есть говорят, что уже гремит некая хорошая жизнь, да, где вы будете согреты лучами солнца, да, лучами счастья, когда негативные какие-то аспекты перейдут в позитивные. Так, далее посмотрим. Что же рвется в вашу жизнь? Ой, посмотрите, в вашу жизнь рвется король кубков. Король кубков. Я так понимаю, что в вашу жизнь идет мужчина с любовью. Может, это будет какой-то мужчина водных знаков зодиака, да, либо же мужчина, который будет очень вас любить, будет наполнять любовью, нежностью, заботой и так далее. Рядом с этим мужчиной выпадает паж пентаклей. Возможно, этот мужчина сейчас имеет какие-то подзадумки касательно поиска денег, да, либо, может быть, скорее всего, или, может быть, у этого ребенка, у мужчины есть ребенок, да. Если вы мужчина, который смотрите расклад, да, вам говорят, что в вашу жизнь рвется некий поиск новых материальных средств. Вы будете заниматься неким проектом, возможно, продумывать пути зарабатывания денег. Также я вижу, что в принципе, вот все, что вы задумываете, да, вот по пажику жезлов, по пажику монет, оно обязательно должно реализоваться, ну, должно получиться, да, вот, и возможно, это какая-то работа. Работа связана будет с интернетом, может, где-то будете реализовывать свои товары. Также говорят, что не переживай, плохие моменты уходят, приходят хорошие моменты. Также говорят высшие силы, мы видим, что у тебя в жизни был тяжелый период, трансформационный период. Вот, когда тебе пришлось страдать, было состояние некого перехода, да, или это было некое такое вот как состояние птицы Феникс, да, когда я умираю, да, сгораю, превращаюсь в пепел и вновь возрождаюсь. То есть карта смерти это не самая страшная карта, это карта просто сложная, да, карта перехода. Также, если вы женщина, да, вам говорят, что в принципе в вашу жизнь может прийти мужчина. Вот. Может быть, это будут некие новые отношения с этим мужчиной. Может быть, у этого мужчины будет ребенок. Вы уже как бы на свою, да, ситуацию расклад переделываете, да, ну, под свою ситуацию. Потому что ну, вас много, да, вы все разные, как бы. Может, мужчина с ребенком, может, это какое-то начинание с неким мужчиной новое, любовных отношений. Так, что у нас на порог несется? Так,
на порог несется. Ну вот смотрите, в принципе, я была права, что на порог, в принципе, несет мужчина, да, вот энергии мужчины, они уже есть. Как бы было разбитое сердце, были страдания, были измены. Но после вашей трансформации, после вашего душевного перерождения к вам идет мужчина. Этот мужчина идет для создания семьи. Этот мужчина идет для того, чтобы вырвать вас из этой вот восьмерки мечей, да, как бы вот из этой клетки вас выпустить, да, и сделать вас человеком вот таким вот счастливым, самодостаточным по девяточке пентаклей. Этот мужчина, в принципе, идет к вам для стабильных, обеспеченных семейных отношений. В этих отношениях вы будете обязательно дамой самодостаточной, дамой ценной, но вы также выйдете из некого ограничения. Так. Угу. Чем сердце успокоится? Ну вот смотрите, и опять же, да, я говорила, что вот здесь выпадает карта измены, да, и разбитого сердца. И здесь же также говорится, что по сути, она-то измена была в отношениях, да, раньше. Может быть, это были какие-то прежние отношения. Я вижу, что были ссоры, возможно, в ваших отношениях из-за измен, да, из-за некрасивого поступка по отношению к вам. И вам Вселенная говорит, что ты, в принципе, заслуживаешь счастья по карте правосудия. Ты уже достаточно настрадалась, и в твою жизнь должен прийти любящий человек. В твоей жизни обязательно наступит солнышко, тебе будет тепло и замечательно. Все, что ты задумала в плане бизнеса, работы, у тебя обязательно получится. У тебя также будут стабильные семейные отношения, где ты будешь обеспеченной, ценной женщиной, самодостаточной, богатой и так далее. И вот эти мечи, они как бы они прослеживаются во всем раскладе, да, и они, в принципе, постепенно выходят. То есть вот эти острые моменты, которые у вас были, они из вашей жизни уйдут. Я вижу, что вы человек, который очень много страдал. Вот. Ну вот так вот. Чем сердце успокоится? Сердце успокоится тем, что вы за все пережитое, да, получите по правосудию свою любовь, любимого мужчину, достаток, семью, реализацию и счастье. Я думаю, что те люди, которые вас обижали, что по правосудию, они, ну, получат свое, да. Как бы так, Вселенная же ведь видит, да, кто как себя ведет. И на чаше весов у правосудия всегда и хорошие, и плохие поступки. Ну, может быть, это будет еще развод. Скорее всего, ну, как бы можно, да, тоже трактовать так карту по правосудию. Может быть, с тем человеком, с которым вы ссорились, и который вас обижал и предавал, наконец-то произойдет развод. И придет в вашу жизнь настоящий мужчина, любящий, заботящийся, с которым вы будете наконец-то счастливы. Вот такой расклад. А вам спасибо за внимание. Всегда ваша Елена.